Приложение под названием «Черноморэнерго» запущено в тестовом режиме. Оно уже работает в Сухуме, Сухумском и Гудаутском районах. В ближайшее время запустится по всей республике. Тимур Джинджоли, гендиректор Черноморэнерго, отметил, что главное в этом приложении то, что у абонентов есть возможность оплачивать электроэнергию дистанционно. Абонентам предоставляется возможность оплачивать за потребленную электроэнергию дистанционно с телефона, с любого вида платежной системы. Это как ИМБЕР и все виды платежных систем, которые существуют сегодня. Приложение улучшает и делает оплату более комфортной. Зарегистрировавшись, пользователь сможет отследить свое потребление. Отражена история платежей. Также всегда видна текущая задолженность, которая образовалась в ходе потребления электроэнергии. За эти неполные 2 недели свыше 4,5 тысяч абонентов уже зарегистрировалось. Свыше 1 000 000 рублей уже оплатили, поступило к нам на расчетный счет. По этой системе будет в ближайшее время соответствующая реклама, где будет поясняться, как проводить саму регистрацию, как пользоваться нашим приложением. Хотя, в принципе, там достаточно все логично и понятно для пользователей, сегодняшнего пользователя любыми смартфонами. Очень рассчитываем на то, что это приложение даст больше прозрачности во взаимоотношениях с нашими абонентами и в первую очередь создаст удобство для абонентов нашей республики. Приложение доступно для Android и продукции Apple. После скачивания нужно ввести личные данные и номер лицевого счета, потом приложение активируется. Приложение Черноморэнерго – это продолжение биллинговой программы, на которую ушло 2,5 года упорной работы. Были привлечены местные программисты. Приезжали специалисты из Российской Федерации, изучали ее, оценивали, дали очень положительную оценку о ее возможностях и качестве. А потом мы логически перешли к созданию самого приложения. Очень большую помощь оказал нам Инар Сацба, депутат нашего парламента. Есть соответствующие компетенции были, опыт был, все. И существенно ускорил создание самого этого приложения тоже. За что ему спасибо. Помимо этого, Черноморэнерго продолжает активную работу по установке приборов учета. На данный момент счетчики устанавливают в новом районе столицы. На сегодняшний день, у нас суммарно на 12 домах, 9-этажках разной подъездности работы завершены. Сегодня приехали специалисты, которые будут проводить пусконаладочные работы. Планируется у нас 23 тысячи приборов учета, это которые будут установлены в многоквартирных домах по всей Абхазии. И остальная часть это будет по индивидуальным жилым ИЖСу, так называемым. Это по частному сектору. Для нас будут устанавливаться. По показателям мировой практики приборы учета обычно ставят сами абоненты, но в нашей стране эти расходы покрывает государство. Также нужно отметить, будет приведена в порядок внутридомовая электросистема, что повысит надежность и качество электроснабжения в домах. В МКД вы знаете состояние внутридомового электрохозяйства. Оно зачастую ветхое, сделано в нарушении всех правил. И президентом страны Бадра Зурабовичем было принято решение о том, что установка этих приборов учета будет сопровождаться полной реконструкцией внутридомового электрохозяйства. Это начиная с главного вводного щита, стояков, поэтажных щитов. Все будет меняться, все будет делаться залом. Во многих домах кабель, питающий лифты, тоже находится в очень неисправном состоянии, так по большому счету, ненадежный, постоянно выходящий из строя. Сам кабель непосредственно для замены предоставляет Черноморэнерго. Все работы, связанные с монтажом и с подключением этого кабеля, это на себя взяла администрация города Сухум. К работе и к решению этой задачи подошли комплексно. Полное понимание со стороны всех органов власти и Дома управления, и администрации города. Сам процесс этой работы все время находится под контролем у премьер-министра. Практически ежедневно мы предоставляем информацию о ходе работ.
о проблемах и о достижениях тоже говорим. Установка приборов учета идет смешанно. Большую часть стоимости оплачивает государство и часть – Черноморэнерго. По словам Тимура Джинджолия, после установки приборов учета в среднем на 30% падают нагрузки потребления в каждом доме. 30% – это для нас самое главное. Это то количество электроэнергии, которое создает у нас сегодня дефицит, и который нам приходится замещать или соцпакетом, или коммерческим перетоком, да, понимаете, да, вот дефицит, который у нас складывается. Это первое. И второе, конечно, это приводит к платежной дисциплине, это дает возможность адресного обеспечения должника, вот, и работу с ним потом. Работа разделена на два этапа. Первый – установка счетчиков в многоквартирных домах. Второй – установка в частных домах. В общем, по всей республике планируется установить 60 тысяч приборов. Аэлита Арутюнян, Давид Хашик, Абхазское телевидение.